Друзья, всем привет! Мы находимся снова в каком-то непонятном поле. На самом деле это новый проект. Посмотрите, здесь будут квартиры от 48 тысяч на расстоянии 600 метров от моря. 1+1, 2+1, полностью чистовая отделка и рассрочка до 2025 года. Сейчас стартует очень много проектов, но здесь просто шикарная локация. Мы находимся в Тамюке, это 10 километров от Мерсина, поэтому здесь самый широкий, самый чистый пляж. Наличие школ, ресторанов, полная развитая инфраструктура. Поэтому, если вам интересно, пожалуйста, интересуйтесь. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Поэтому, если вам интересно, вы знаете, что делать. Вся информация в описании. Пишите, звоните, есть ответы на все вопросы. Как в народе говорят, до свидос. Мы будем устраивать свою жизнь сами.